Сегодня на горно-обогатительном комплексе «Денисовский» в Нерюнгри состоялся запуск нового шламоотстойника. Напомним, что именно с этого комплекса в первых числах мая произошел сброс промышленных отходов в реки Чульман и Дежневка. Общественность, конечно, была возмущена. Насколько эффективно теперь будут очищаться сточные воды крупной шахты, узнали наши коллеги в Нерюнгри. Весной видеозапись загрязненной воды в реке оперативно разлетелась по социальным сетям и вызвала возмущение якутян. Собственным расследованием на место экологической аварии выезжал и наш коллега Сергей Козюра. Были привлечены общественность и соответствующие службы Министерства охраны природы Республики Саха-Якутия. По факту загрязнения водоохранной зоны угольной компании «Колмар» было выдано предписание. Территориальным отделом проводилось административное расследование. В ходе административного расследования был проведен осмотр площадки, сбросов. Мы установили нарушения. По окончании административного расследования был составлен протокол по статье 6.3 в отношении АО ГОК «Денисовский» и направлен в суд для рассмотрения и принятия мер. К настоящему времени на очистку русла реки и водоохранной зоны, а также на строительство отстойника шахтных вод ГОК «Денисовский» затратила более 85 миллионов рублей. Ведется мониторинг состояния объектов посредством производственного экологического контроля, в том числе отбор проб почвы, воздуха и воды. А для очистки вод, откачиваемых из шахт Инаглинская, также будут построены дополнительные очистные сооружения пропускной способностью до 3,5 кубометров в час. Сегодня вот мы запускаем еще один шламоотстойник именно для шахты Денисовская центральная. Сделали его с гидроизоляцией, чтобы он работал надежно. Это позволит нам уйти от выброса шахтовых вод в реки Нерюнгринского района, позволит очищать воду. На территориях расположения объектов компании «Колмар» предпринимаются максимальные меры для обеспечения высоких стандартов экологического благополучия. До конца 2020 года компания направит на программу экологической безопасности производства более 4 миллиардов рублей. Александра Цыбикова, Лилия Ягудина, Нерюнгри.